до Мається нова трошки інша ситуація. Може бути сім'я небагатодітна, а два дві дитини, Слышь, е, е, шо, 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 шо. дружина чоловік і е, батьки, і вже по квадратурі вибували. Тобто це такі ситуації. Я розумію, що там дітні, то інше. Просто тут можна поставити запобіжники, наприклад, обмеження, якщо навіть прописані, о, ступені спорідності, Це треба продумати і вам подумати, і нам подумати, і прописати. Тому що дійсно є ситуації, може їх, вони не масові, коли буде Спіхали дуже несправедливо, два, три, коли два, таких випадків буде. Ну, це одно. Тут має бути певна справедливість їх з нормальними запобіжниками, воно не буде впливати ну, суттєвим чином ніяк на параметрах. Почему нельзя взять любую норму маратория? 120 и 250, это уже есть, к этому все привыкли да и Потому что для моратория стояло и чистотное, потому что это тема закона. Социальная направленность была одна и та же, потому что закон что это? Да, если есть уже эти нормы, почему их нельзя? Почему, зачем придумать что-то новое, когда уже есть там действующая форма? Мы придумаем велосипед. Можно вопрос? Я не очень реально понимаю, что мы делаем. А, вот это мы делаем для того, чтобы когда пройдет 40.04, может быть, когда-нибудь во втором чтении, тогда куда-то. может мы потом тогда соберемся и обсудим, если он пройдет. Нас тут не устраивает. Нет, мы отлично, это не устраивает. А, людей, а нет, я могу вам сказать, у нас людей, это и очень и устраивает. Это Но, у Но у нас, нас есть протокол, который и мы видели, можем дать. Поэтому они тогда нас... У, у нас... У нас есть на... а, представители от 68 регионов и куча общественных организаций, которые против его. Поэтому ну, мы можем, конечно, когда мы тут людей, которые вам это предлагали. Снимите, Позиция понятна. Поехали дальше. А? Питание не только Украины. Регионы Украины. 68 представителей разных городов региона Украины. Рад, что был уже. Наступное питання. А передбачено, що консультації належать до обмеженої категорії громадян в Україні? Ага. Ну, ми в таких питаннях три обговорюємо. Ну, його скажімо так, обозначили. Да. Не, смотрите, давайте я як представник банку, можна слова, реально с клиентом каждый день встречается угу, и понимаешь, ну, вообще, да. да, вопрос, да. вопрос просто в том, что э, действительно должны быть понятные, четкие претензии. Э, и 60 квадратов – это цифра, которая четко не дает никакой неоднозначности. Сейчас, если мы введем 1365, да. наш народ очень творческий, да? Так что поверьте, там и вопрос прописки, мы говорим, прописка есть, нет, потом как доказать, что живут, не живут, ну, тут конфликт уже идет с тем, что мы ранее обсуждали, поэтому критерии для практической работы, с учетом того, что там неоднозначность, в реестрах неоднозначность, должны быть четкие и понятные. Даже сейчас, пытаясь примерить нормы закона к людям, которые реально приходят, у нас возникает куча спорных вопросов, поэтому должны быть четкие и понятные критерии.

ну, я тоже рада. я просто не что банк. Я говорю, ну, а... Я, что, я, что, я, что, я, что я что, не буду а судить. Я что, не буду Ну, уважаемые участники, родители, куда это не парни, людей, не все люди и те, Нет, ну, просто да, ответить. Сейчас опять меняется понятие, да? Что мы сидим тут и обсуждаем, банки активно обсуждают, я понимаю, что мы уже не первый год с ними общаемся, и тут тоже. А поэтому я еще раз хочу наголосить на то, что люди не брали деньги от социального жилья. Люди продавали свои квартиры, чтобы расшириться. Основная масса. И тогда не брали люди на последние без Вы знаете, кто брал кредиты? Поэтому вот о социальном жилье лучше... Буду... Татьяна, два слова основном... следующий Я, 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 я прошу, прошу, прошу прощения, скажите, пожалуйста, обсуждение этого законопроекта. Для то, что, Для чего? Какой результат? Для галочки. Для нам предложить списание каких-то процентов, правильно? То есть мы обсуждаем нормы, ограничения и так далее, чтобы получить результат, мы принесем вам в банк деньги. Даже 75% списания при всех возможных и невозможных, оно нереально для людей в этой ситуации. Просто нереально. Вы поставьте любые нормы, у нас нет денег по этому курсу принести в банк. Только в одном случае 100% списание при гибели Заемщика Баток. Вот это единственный случай, который реально может спасти. Любой процент он не спасает. 60 квадратов, 260, 20, честно. А не почему спасает? нереально? Можно вот как-то конкретно. Нереально. Я могу сказать а, конкретно. Давайте, давайте. Подождите, можно? Я прошу прощения, мой личный пример. Вот свои цифры. У меня 20 свои цифры. Я хочу сказать, у меня 20. Метра жилой площади. 40, я попадаю под 60, я попадаю под этот под эти нормативы. У меня 146 тысяч долларов, у меня кредит. Из них я выплатила 130, я не помню уже сколько, 136, 138 тысяч сейчас мы два года в суда. На сегодняшний момент я должна 138 тысяч долларов за эту квартиру. Переведите на сегодняшний курс. Снимите с меня 75%, я не попадаю, я не инвалид, я попадаю под 50. Пусть это там чудо, 75%. При моей зарплате на сегодняшний момент 5000 гривен, слава богу, она есть. 5, а не 3. Я могу погасить ваш кредит? Нереально. Вот Правильно. и все. Вы мне поставьте хоть 10 квадратных хоть метр на метр. Я все равно. Вы поехали, поехали. дальше. Подождите. Да, да, да. да. стоп! Стоп, я прошу. Все. все. Можно? Я, я еще скажу? вопросом. Да? да По третьему вопросу? По третьему вопросу я хочу отдавать отвечать на в этом вопросе, здесь не нужно исходить из критериев размера жилья. А здесь, наверное, было бы правильно исходить из критериев дохода, от официального дохода заемщика. До Потому что это будет правильно на самом деле. И, с другой стороны, с другой стороны, если мы говорим 60 метров, да, средняя семья, вот, украинская, да, это мама, папа, двое детей. Как правило, они покупали квартиру, чтобы комфортно себя в ней чувствовать. Какие у нас, скажем так, какой у нас жилой фонд? Даже Хрущевка стандартная Хрущевка 62-63 квадратных метра. Да. Поэтому я думаю, хотя бы увеличить эту норму до до тех стандартов, которые сегодня И есть на рынке, нас. Спасибо. Вот я сейчас ну, вот, вот эту проблему решить, вот эта увеличенная норма площади на проживающего. Я призываю просто банки и табу, не, скажем так, над ней подумать. Подумать так, и вы это... Обсуждали эту норму успевать, и пришли к которые озвучили у заколения, что введение какого-либо фиксации метража на лицо, это приведет к схемам. Это приведет к тому, так мы придумали, там должен быть жесткий отсекательный порог. Теперь дальше, еще раз. Какой отсекательный порог? 60 и 120, тот, который мы предложили. Теперь дальше, еще раз. Все кредиты, которые получены на приобретение единственного жилья, они попадают под реструктуризацию. 60-20 это для людей, которые получат э, реструктуризацию в большем объеме, чем те, которые просто имеют ее. Кроме того, многодетные, с детьми, и так дальше. Вот эти индивидуальные случаи есть отдельная норма, где банк может пойти может. на, э, может правильно, бо, потому что банк должен рассмотреть мы, мы должны принять закон, который будет э, регулировать основную массу, а все индивидуальные случаи это подлежат рассмотрению. Не хочет смотреть банк индивидуально. Банки не рассматривают индивидуально. Я инвалид, ликвидатор первой категории Чернобыля вторая группа инвалидности. Ну, вот, Пожа, цель, банк, а, У меня получается а, платеж, а, банк предлагает на, э, размером 12 тысяч гривен есть пенсионеру это, в месяц. Знаете, есть это реально? Нет, если правда, двигатель норма, что банк может компенсировать ну, по курсу на момент подписания договора. Может. Кто этой нормы не принесет? Никто. Может. Мы просим сейчас такие же нормы закона, которые не будут работать, потому что банки Рассмотрят и решат отказать. Зачем мы придумываем такие законы? Зачем? Еще да. раз, кто-то не понял. Вот банки сперва. обязаны будут реструктуризировать кредиты, полученные Покажи. На, Покажи. на единственное Покажи, жилье. Покажи, жилье. Все кредиты физических лиц. Кредиты, которые получены на единственное социальное жилье, банки будут обязаны реструктуризировать большем, э, и просить э, большую сумму задолженности. По тем кредитам, которые не попадают под определение единственного социального жилья, банк имеет право люботу распространить, рассмотрев обстоятельства каждого конкретного дела. Подчеркиваю, наш закон говорит про то, что банки обязаны реструктуризировать кредиты, а ебанки. Банк обязан. Банк обязан слово поменяем.

Собственно. Четвертый вопрос мы обсуждали, и э, что касается определения, почему была зафиксирована дата. Мы можем сбегать дату до 1-16 года, против этого банки не возражают. Но для того, чтобы не было у нас э, поддельных документов, которые просто получены для того, чтобы получить определенную льготу при реструктуризации, мы должны зафиксировать дату, чтобы нельзя было получить это э, задним числом. То есть мы сдвигаем дату на год вперед, поскольку прошло время, но все равно ее фиксируем. Так по АТО там а отдельно. По АТО отдельно. А если а а у стала семья за месяц? Так оно на вас отдельно. А ну что, вот это же у нас отдельно. Этот пункт четвертый, не касается многодельных. Передбачає, що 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 реструктуризація в зазначеному шостий шост, у законопроєкті порядку підлягають також кредити, право вимоги, за якому перейшло до фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Так. Ну це, Дивіться, у нас <плес> можна, Так. У нас проблема. і а у них питання стабільності системи приговоренні цього законопроекту. У нас само собою банки вже не на стабільність, вони у нас ліквідації. Тому у нас питання задоволення вимог кредиторів виступає. А головним кредитором нашим фактично є держава, скільки дала 52 мільярди запозичень в капітал, а допосичень, які ми повинні повернути. Тому Ця позиція залежить від позиції Каміна. Просто, якщо він дозволить прощати, прощення це робити, що ми будемо це робити. Що це Щоб можна сказати. Дякую. Питання немає? Забов'язати кредитори пунктами за заяву, розумієте анітентну форму погашення кредиту на класичну. І підші такі. А не йде на класично, у нас це передбачено, написано зміна форми погашення кредиту. Це Як опція, але не обов'язок. Це не є взагалі питання, батьки підтримують. Да. Просто є ситуації, в яких, ну я тут, тут математики зараз, два слова, якщо можна. А, є схеми, в яких е, можна клієнту запропонувати платити, наприклад, по три тисячі там 10 років. Але коли він попросить класично. Це буде вимагати е, е, напруження на, пол, на протязі першого, другого і третього років. І це напруження буде, ну, наприклад, умовно е, не, не 3 тисячі, а до 10 тисяч. І клієнт скаже, ну я ж не можу 10 обслуговувати, тому давайте шукати ще якусь форму. Тому тут, тут питання яке, банки завжди підтримують цю ідею, тому що це менший ризик, який банк приймає. Але ряд клієнтів фізично не може. Тому це... Ми не проти, це але всі мають розуміти, вичай. чому плаваючи ставки, звиніть, пожалуйста, нігде не прописано. Плавающа ставка хліба, там стоїть плаваючи ставки. Вот Я хочу узнать, куда он девается, потому что четко он не прописан. Смотрите, написано, что реструктуризация сохраняет ставку по валютному кредиту, по валютному кредиту, под который выдавался. То есть, если кредит выдавался под какой-то... ну если вы ее зафиксируете и не будете пользоваться тем, что это плавающая на следующий года она будет зафиксирована. А через три года вы установите снова плавающую ставку? А через три года там прописан механизм. Какая предлагается рыночная. Тогда давайте все вместе работать, чтобы у нас рыночная ставка была такая, которая позволит нам всем обслуживать свои А я промываю, вклады, я сразу отлично вкладчу, но прямо это уже теория. Я Я можно этот вопрос? Я пойду по теме. Если банки так не против перевода аннуитета в классическую, давайте переведем и посчитаем все уплаченные платежи. И на этом все закончится. Да. Просто сразу изначально переведем аннуитет в классическом. Вопрос, но ну, э, ну, чуть-чуть опять же некорректнее. Ой. Давайте все говорить об одном. С банком подписан договор о том, что уплачивается 10% годовых. Вот клиент попросил: сделайте мне так, чтобы я мог платить. 10 тысяч гривен в месяц, да, условно. При этом банк объясняет. Тут есть две схемы. 10% годовых, это там чуть меньше процента в месяц. Соответственно, вы будете платить в месяц 800 гривен, и э, по телу тогда вы можете заплатить столько-то. Клиент говорит, меня устраивает, меня не устраивает. 10% как было, так клиент и платил. Просто тот, который выбрал классическую схему, он выплачивал больше тела, он сказал, я хочу выплачивать тело. Второй сказал, я хочу платить равными частями. Поищите мне проценты, я плачу, 10%. Мы все подписались под тем, что платим 10 или 15 или сколько у кого есть. Проценты платятся, там нет э, манипуляции с процентом, процент реальный. Банки и заемщики говорят о разных вещах. Заемщики предлагают вообще глобально пересчитать все платежи, которые были по стандартной сумме, а банки предлагают зафиксировать на дату реструктуризации сумму задолженности и уже там со следующего дня принять стандартную схему. Это абсолютно разные принципы, абсолютно разные подходы. То есть при одинаковых годных человек, который брал кредит по стандартным условиям, по ануете, у него будет глобально разный остаток. Потому что если человек за 8 лет платил стандарт, он выплатил половину. Если человек за 8 лет платил аннуитет, он выплатил там 5% от самых Как с других? Я я бы, да, мая и мая. Мая. Тогда давайте пересчитывать все, что захватили заемщики по древним кредитам и подставки, которые я а, а вот давай. мы пересчитали. А вот смотрите, нам на бюл присылал обы больше, я лично пересчитывал. То есть тогда в чем суть? Что если бы вы взяли вот, 2017... 2007 году, кредит в гривне, по гривневой процентной ставке, Трампа пересчитали, пересчитали. выходим на цифру 25%, процентов. мы должны вам простить 25%, процентов. пересчитал Нет, лично, ну, и, вот, а трапин, вот трапин, да, вот, да, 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 25%, процентов да, нормально, ну, то есть мы откатились назад и все. Да, все, курс учли, все, все учли, да, 25%. процентов. А поддерживаем, да, что классику у вас есть. Да, я все знаю. Поддерживаем. Да. Покажу. Что, на сон, я могу могу показать? Вот. Ближний термин у третий день для просроченных платежей по начальником, если я к может засосовывать за санкции, до 60 дней. Я знаю, что под начальником про. Конечно. Смогут их в да. 90, а вам что-то ничего не хотим. Поэтому вы нам тряпать. Это другой будет, тоже самое.

60 дней погасить кредит или там выплатить э, проценты, и, и только после этой даты банк имеет право санкции к применять. То есть по закону Украины продажи право поживочек, э, норма это 60 дней составляет. В законопроекте 30. 60 в 60, 60? Нет? Нет. Это Минимально. 60. Нет, ну мы против, почему? Вы потому не хотите, потому что... Нет, Нет, ну возьмите, мы хотим результат получить или делаем серфинг по законодательству ищем дырки. Ну давайте так. дырки? защите потребителей. Давайте почерзнем, давайте почерзнем. Мы будем это, это мировая практика, мировая практика. Техническая просрочка до 30 дней. Человек мог в командировке быть, где-то там заболел еще. Все же, в течение разумело. 30 дней просто, достаточно обратиться. Же... 60 дней это уже все. Мировая...